Если вы думаете, что бананы это просто бананы, а клубника ягоды, то приготовьтесь, сейчас ваш мир перевернется. С точки зрения ботаники, бананы подходят под определение ягоды, так как растут из одного цветка с одной завязью и имеют семена внутри. А вот клубника? Неа, она бунтарка. Ее семечки находятся снаружи, и формируется она совсем не так, как настоящие ягоды. Эта ботаника все так усложняет. Так что в следующий раз, когда будете есть банан, помните, технически вы уплетаете ягоду, а клубника, она просто притворяется.